привет! В этом видео сделала обзор на аксессуары для моих монстряшек. Все аксессуары, которые сейчас вам покажу, все они сделаны своими руками, то есть я их делала сама. Я не знаю, или можно назвать это, что я сделала сама, просто я распечатала, потом все склеила, здесь загнула. Ну, в принципе, наполовину да, наполовину нет. Первая вещь, которую я сейчас вам покажу, это газета. Вот так вот она выглядит. Это я распечатала. Эти все распечатки вы можете найти на моей группе официальной ВКонтакте, которая называется Monster High. Ссылку на эту группу ВКонтакте я оставлю внизу в описании. И так, приступим. Вот такая вот газета. Здесь картинки, здесь само сообщение, то есть как в газете. Газету можно открыть, и вот здесь вот мы можем видеть, опять же, всякие такие вот письма, как бы информация, ну как в газете. Здесь опять же все рисунки, и на задней стороне вот тоже всякие тут рисунки, информация всякая. Вот. И такая вот газета вышла. Мне нравится она, и она небольшая для кукол, так что вот она подходит хорошо. Вторая вещь, это такая вот баночка, не баночка, а какая-то такая вот коробочка, скорее всего, с кашей, такое сказать можно. Это воздушный рис. Вот здесь написано воздушный рис. Вот так вот. Это такая вот коробочка, я здесь склеила. Здесь всякие такие вот информация про этот рис. Вот. И я здесь склеила, поэтому я не могу показать. А специально внутрь я положила бисер, такой как бы бусинки небольшой, ну и немножко бисера. Это чтобы сделать более реалистичным эту кашу, как бы чтобы поверили, что там что-то лежит, или как-то так вот. Такая вот коробочка получилась. Вторая вещь, это вот такие вот конфеты. Вот так вот, чтобы было лучше видно. Тут такие вот конфеты. А на другой стороне вот так вот. И внутри вот так вот можно вытянуть, как бы конфетки вот такие вот. Я их приклеила на клей. Это обычный пластилин. Здесь по краям 4 вот таких вот шоколадных конфетки с такой как бы клубничной начинкой. Вот так вот, если вам видно. И посерединке стоит вот такой вот небольшой пироженка. Вот такой вот персиковый вкус. Не знаю, как я не пробовала когда персиковый вкус. Персиковый кексик. И здесь шоколадная подливка вот такая вот. Вкусно, наверное. Ложится она так же самое, вот просто. Следующая, четвертая вещь. Точнее, четвертая вещь, ладно, пусть будет так. Это айкоффины. Эти все айкоффины у меня лежат в такой вот коробочке от принцессы. Такой вот набор. Открываешь. Вот так вот. Ой, и все высыпалось, конечно. Здесь у меня лежат айкоффины. Сейчас покажу вам. Так, в общем, сейчас я соберу и покажу. Вот такие вот здесь айкоффины. Как бы вот так здесь показать. Вот здесь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 айкоффинов. Это Франкенштейн айкоффин. Это Дракулауры. Это Лагуны. Это Гули. Это Клодин. Это Клео. Это Дьюса. Это просто и это просто. Это все айкоффины. И сзади вот такие вот черепки. Вот так вот. В общем, вот такие вот айкоффины у учеников. Как бы здесь я показала только Фрэнки и Клодин. Вот, а сзади их черепки. Вот так вот. Здесь это Клодин, а это Фрэнки. А вот так вот выглядит. Еще здесь 2 есть просто обычных. Это нички. Вот так вот. Здесь ученики. А здесь вот как у айфона такая заставка. А сзади просто здесь черепок Monster High. А здесь надпись Monster High. Это было все, надеюсь, вам понравилось. И, пожалуйста, напишите в комментариях, какие, точнее, вещи вам понравились. Или можете написать, к примеру, одну вещь, можете написать все вещи, можете написать 2, 3 и так далее.
Мне будет очень приятно читать ваши комментарии, и я, если смогу, отвечу вам. К примеру, спасибо за ответ, там, мне тоже это понравилось, там, я это делала столько-то, столько-то, столько-то. Ну, вот так вот. Вообще, это все, вот эти все вещи, которые сейчас вам показала, я сделала сегодня где-то за час, да. И я снимала видео, как это делать, но оно не выгрузилось, поэтому я сделала такой обзор. Это было все. Всем спасибо за просмотр. До скорой встречи. Пока-пока. И не забудьте написать комментарий и подписаться на мой канал и поставить пальчик вверх. Пока-пока.